Чудеса. Угу. Спи. Ноги-то поди гудят с непривычки. Чего-чего, привычка есть. Вы бы отдохнули, а я подежурю. Беловоди шебуршатся. Значит, идет кто-то, тревожит их. Кройся, Ина, подымай бойцов. Есть. Мигом, курвичку мне. Ну, чтоб скрытно. Ни-ни. Здравствуйте, товарищ старшина. Здорово. Как там четвертак это? Спит. Будить не стали. Правильно решили. Будешь рядом для связи. Не высовывайся только. Не высунусь. Да что? Так нет же никого. Тут они. Ряду, на который мы лежим, оглядывают. Потому нет у них другого пути. Боги мои, боги правят, черные да белые. Подскажите своему сыну, чаду неумелому, как пройти по лезвию мне, тонкому да острому, через топи да болото, к оберегу острову. Три души во мне, три зверя, рысь, медведь да серый волк,
разбрелись по темным дебрям. Отыскать во мраке толк, только толку что-то мало. Вот и мечутся они, вечно попадая в западни. Боги мои, боги яви, славные да правые, исцелите мои раны луговыми травами. Стосковался я по жизни немудрящей, праведной, где на каждого по солнцу, да по миру дадена. Три души во мне, три птицы, кричит ворон да сапсан. Потянулись вереницы к бирюзовым небесам. Только птичьему полету долгим быть не суждено, и опять я падаю на дно. Боги мои, боги нави, старые забытые, опаленные кострами, да плетями битые. Дайте мне испить, напиться сока дикой ягоды, чтоб услышать голос крови богатырских прадедов. Три души во мне, три силы, боль, надежда да печаль. А вокруг меня Россия, без пределов и начал. Те же рощи, те же мир, тот же пахарь да варяг, только все же что-то в них не так. Позади опасные броды, да седые камни времен. Впереди чужие народы, да мельканье чьих-то знамен. Обернусь и вижу дорогу, что свернулась будто петля. Но вдали обещана Богом, ждет меня святая земля. Чаду неумелому, как пройти по лезвию мне, тонкому да острому, через топи да болото, к оберегу острову. Три души во мне, три зверя, рысь, медведь да серый волк, разбрелись по темным дебрям. Отыскать во мраке толк, только толку что-то мало. Вот и мечутся они, вечно попадая в западни.